Друзья, всех приветствую на своем канале. Вот, несколько дней тут снимал ролики про доски разделочные. Вот еще у меня даже тут еще такие вот заготовки стоят дома, сохнут. Из них тоже будут такие вот небольшие разделочные доски, наверное. Может и не будут, посмотрим. Но сегодня разговор не про это. Тихо. Сегодня разговор вот про такую дверь. Каминная называется дверца. У меня, правда, не камин, печка. Ну, дверца все равно называется каминной. Ой, не ори. Кот горластый у нас вот орет постоянно. Что ему? Научился разговаривать. Вот. Ну, очень такая удобная штука. Надо сказать про эту каминную дверь. Специально ее делал для красоты. Ну, также она и функциональные такие несет на себе, как сказать-то, никак не сформулирую, функциональные действия. Вот, то есть, когда, например, печку разжигаешь, там можно сразу увидеть, потухла она, не потухла, как горит. А еще из-за того, что у меня котел тут стоит, то иногда не очень желательно, чтобы печка разгоралась очень сильно, потому что котел начинает там, как говорится, вода кипеть, булькает все, и, короче, что дрожит. То есть надо регулировать это дело, то есть как бы она через дверцу лучше, конечно, видно, потому что когда открываешь при прикрытой задвижке, начинает дымить. Ну, как говорится, все это хорошо. Но нехорошо то, что дверца вот так вот мажется. Кстати, наверное, надо было сначала намочить ее. Так, ну, сейчас доску подложим. Сейчас потечет вся эта грязь. Ну, в общем, вот что хотел рассказать. Если дрова располагать сюда ближе к дверце, то начинает вот стекло покрываться копотью. Если чуть подальше, никакой копоти, тяга отходит сразу, подбирает, так скажем, дым, и весь дым уходит, и все нормально. Но из-за того, что у меня котел еще здесь, ну, во-первых, когда дрова близко лежат, легче их разжигать. Ну вот, то есть не надо туда длинную спичку совать какую-нибудь или там что-нибудь придумывать. Но поэтому проще, когда они тут рядом. Это раз. Второе, когда начинаю, если просто камин или голландка, то есть дрова прогорают, закрываешь печную трубу, дыма уже нет, и все нормально, никакой копоти не будет на стекле. А если вот как у меня котел, то есть у меня дрова начинают разгораться, я закрываю вот здесь вот воздух, поступает воздушное отверстие, чтобы воздух не проходил. И наверху у меня задвижка, я задвигаю трубу, ну и получается, что вся печь наполняется дымом, ну и, конечно, стекло мажется. Много я чем его очищал, это стекло пробовал очищать. Ну, там средства для посуды, это комик, как они там называются-то? Всякие разные. Какой у меня тут стоит? Ну, вот какая-то хозяюшка тут. Вот такое вот средство. Но оно очищается, но очень трудно. То есть надо приложить все-таки какую-то физическую силу, чтобы очистить. Вот. Ну и что-то надоело мне вот так вот чистить. И тут вот решил я на Валбересе посмотреть, потому как у нас Валберес такая удобная контора, привозит все домой. О, даже вот Валберес написано, даже клеймо свое поставили. Правда, что-то я не нашел, что где... Хотел цену посмотреть, какой я покупал, ну, что-то не нашел я,
что я его покупал на Валбересе. Хотя вот тут даже такая плюшка есть. Вот. Ну и, короче, купил я вот эту штуку. Очень она мне помогла. Очень она мне понравилась. Это никакая не реклама. Ну, тут написано. Никто меня, короче, не заставляет ее рекламировать, скажем так. Но я так считаю, что это чудо-жидкость такая. Потому как даже тереть не надо. Вот я брызгаю, пока с вами разговариваю, и вся грязь уходит вниз. Сейчас проконтролирую. Видно там, не видно в камере? Ну, видно. Вот. Также у меня печь я сам делал. Ну и как говорится, сразу все не получается. Я неправильно там кое-что сделал, не туда кирпич сложил. И у меня она поддымливала. И вот это вот все место, когда открываешь дверцу, дым выходил. Вот, тяга не очень хорошая была. И вот это все место у меня стало такой закопченный. Но попробовал я вот этой штукой тоже пройти. И вся грязь тоже съехала. Стоит она где-то вот это 300 рублей, вот эта вот банка. В ней написано, что 500 миллилитров, то есть пол-литра. Ну, как говорится, хватает надолго. Ну, еще зависит от того, как у вас печь дымит, не дымит. Вот. Ну и сейчас возьмем салфетку. То есть, если немного подождать, то практически все съезжает. Вся грязь съезжает вниз. Надо вот чуть-чуть ей помочь. Помочь этому средству. Вот, протереть чуть-чуть и все. Ну и также кирпич. Тоже он, видите, грязь остается на салфетке. Ну и на тряпке, у кого что есть. То есть такая штука хорошая. Единственное, что, сейчас вот я уже как к ней немного адаптировался, но сначала невозможно было. То есть все равно тут какая-то химия очень сильная в ней находится, потому что аж горло перехватывало вот от этой пыли. Я сейчас стараюсь просто подальше от нее держаться. То есть как бы всю вот эту химию в печку вытягивать, труба открыта, ну не открыта, ну приоткрыта. И все уходит. И все уходит в трубу. Ну вот, получается вот такая вот чистая у нас дверца. Рекомендую всем. Ну там много всяких вот этих очистителей разных фирм. Ну, я думаю, примерно они все одинаковые. Что тут еще написано? Средство применяется для быстрого и эффективного очищения стеклянных дверок, каминов, печей. Ну и там все по рекламе. Ну, в общем, вот. Если кто мучается с дверцей, то вот два совета. Купить такую вот штуку и располагать дрова как можно дальше от стен, ну, от дверцы туда. Тогда не так они коптятся. Проверено на собственном опыте. Так что так. Ну, на этом все. Всего доброго. В общем, кому ролик понравился, ставьте лайк. Кому не понравился ролик, тоже ставьте лайк. Ну и пишите в комментариях. Ну и, конечно, подписывайтесь на канал. Всем всего доброго. Всем удачи. До свидания.